Фотон Мотор оформила российского ТТС на легкий коммерческий грузовик Фотон V1. Это, ну, как бы, вроде как конкурент бортовой Газель Next. Но не совсем конкурент, потому что грузоподъемность у него меньше, чем у Газель Next в 1,5 раза. Движок прям совсем тошнотик. Вот. Но, тем не менее, для городской мобильности, для городских доставок этого вполне достаточно. И поэтому это точно плюс, потому что любая конкуренция, она в любом случае будет для рынка сейчас полезна. Поэтому точно лайк.